Творчество ⁇ это образ жизни, прежде всего, для меня. Я этим занимаюсь, потому что с какого-то времени не вижу себя в чем-то другом. И помимо творчества, собственно, создания наших работ, пытаюсь сохранить этот подход вообще в жизни, к любым делам. Образование — это как инструмент для достижения определенной цели. Если человек видит эту цель, и он примерно представляет, что ему для этого нужно, если в список того, что ему для этого нужно, входит образование, это специальное, тогда да, нужно учиться. А если нет, то значит нет. Если он знает другие пусти, пути достижения, то тогда можно обойтись без образования. Если брать вандализм в чистом виде, это как порча архитектурных памятников, например, разбивание стекол, поджигание машин. Вот это чистый вандализм. Нелегальный рисунок без подписей у нас классифицируется как вандализм. А если он легален, он разрешен, то это уже украшение. Для одного холст это стена, для другого холст это холст. Она чисто юридическая эта грань. Власть это прежде всего люди, разные люди там, на определенных должностях. У каждого человека свое субъективное представление. Есть человек, разбирается. Ну, с хорошим вкусом, грубо говоря, разбирается. В искусстве чуть-чуть, или даже не чуть-чуть, а нормально. С таким человеком проще вести диалог. Он, он не вмешивается в творческий процесс, следит единственное за тем, чтобы там не было конкретно каких-то агрессивных или неполиткорректных или еще каких-нибудь нюансов. А бывает власть представлена людьми, которые далеки в принципе от уличного искусства и от искусства как такового. Вот с этими людьми тяжело работать. То есть тут зависит от конкретного человека. Нам, конкретно нам в Донецке повезло. На наше творчество никаких запретов не накладывается. То есть все, что мы делаем без редактуры, проходит. То есть мы делаем то, что хотим делать. Одному в плане достижения конечной цели работать проще. Но мы делаем большие работы, масштабные, которые требуют больших ресурсов временных и так далее. Поэтому работать в команде это быстрее и проще. И к тому же мы работаем вместе давно, хорошо друг друга понимаем. И поэтому каких-то спорных моментов возникают мелкие, конечно, но они быстро решаются. Это не проблема. Главное, чтобы человек занимался профессионально тем, что он делает. Можно заработать, но, конечно, приходится отходить от своих каких-то творческих амбиций для того, чтобы заработать денег, если о коммерческой деятельности мы говорим. У нас это пока работа, там, роспись частных интерьеров, общественных. Ну, вот за что люди платят. У них есть какие-то свои идеи, мы им помогаем с реализацией. И на этом зарабатываем. Творческие проекты, они, как правило, не оплачиваются никем, и все это делается за свой счет. Ну, нет конкретной мечты, которую я мог бы озвучить. Есть просто то, что хочется делать. Во-первых, хочется продолжать в том же духе делать то, что мы делаем сейчас, просто больше заниматься именно творчеством, реализовать как можно больше своих идей, которых на самом деле много, и которые уходят в стол, остаются в альбомах. Такая мечта. Перейти, уйти от коммерческой деятельности вовсе. Каждый художник, я подозреваю, что он немножко эгоист. Он думает прежде всего о себе, то есть он реализует свои мысли через свое творчество. Он по-любому, делая что-то, это рождается у него внутри, то есть это его личный мотив. Потом уже его творчество находит отклик среди людей, там, среди группы людей, среди одного человека, среди двоих, среди тысяч людей. Это уж как повезет, смотря что он делает. Поэтому прежде всего художник работает для себя. Пока что не было такого ощущения. Ну вот мы буквально недавно вернулись в Западной Украины, с Каменца Подольского, с республики. Там были люди из России, из Европы. Отношение ко всем было абсолютно одинаковое. То есть это штамп, навязанный, наверное, средствами массовой информации. Простые люди, которые просто живут так, как мы с вами, они относятся прежде всего к нам как к людям, а потом уже ну, то есть без привязки географической. Ну, я могу судить только потому, что говорят люди в процессе, вот когда мы работаем, что они говорят, когда подходят, и потом по немногочисленным публикациям в интернете я могу там почитать. 8 комментариев из этих 8 комментариев составить какое-то мнение о том, что думают люди. В основном это позитивные мнения, конечно, людям нравится. Острее всего и чаще всего реагируют дети. Детям нравится однозначно. И этого, мне этого достаточно уже. Потому что на меня в детстве производили впечатление подобные вещи, но я это мог видеть только в ДК, в вот, росписи, в панно или в кукольном театре. В Донецком очень красивое панно. Я уже попал туда, будучи взрослым человеком, и то я впечатлился. Если бы я увидел это в детстве, возможно, я бы раньше начал заниматься тем, чем занимаюсь сейчас. Плоды моей деятельности им очень нравятся. Процесс, конечно, доставляет дискомфорт, потому что меня часто нет дома. Я могу допоздна работать, работать без выходных там, несколько недель подряд. Но когда уже появляется результат, тогда, конечно, однозначно это. Это здорово всем нравится. Хочется верить в то, что хотя бы э, на, наша деятельность изменит жизнь к лучшему. Хотя бы одного человека уже будет не зря. В масштабе страны я не думал об этом. Детские рисунки, дочери своей смотрю, тоже очень много. Идей оттуда. Ну, то есть, это ее идеи, но я их вижу по-своему и уже хочется их дополнить. Как-то, вернее, не дополнить, а по-своему интерпретировать. Намного рисует у меня. Просто килограммы делает этих рисунков.